перехода вертикаль-горизонталь завершен. Далее нам необходимо установить ремонтопригодную гидроизоляционную систему. Для этого мы будем использовать шпонки, штуцера и инъекционные трубки. И для этого нам потребуется очиститель для ПВХ-мембран Logic-Roof, ручной фен, металлическая щетка для очистки сопла, пробник для шва, прикаточный силиконовый ролик, нож, штуцер, соединительные муфты, инъекционная трубка. В процессе монтажа произошло загрязнение гидроизоляционного ковра, поэтому нам необходимо его обработать очистителем для ПВХ-мембран. Это необходимо выполнить для качественной сварки. Для разделения на карты мы устанавливаем шпонку. Для этого необходимо ее точечно зафиксировать на мембране. Привариваем шпонку к мембране. Проверяем пробником для шва качество приварки шпонки. Для выполнения Т-образного сопряжения шпонки необходимо выполнить следующие действия. Поперечную шпонку накладываем до среднего шипа. Делаем контрольные отметки по крайнему шипу. До шипа шпонки. Отрезаем край шпонки. Для удобства сварки закругляем края шпонки. Наставляем заново. Теперь мы видим четко край шпонки. Делаем надрезы по крайним шипам. Выполняем удаление лишних элементов. Наставляем заново. Теперь мы видим края нашей шпонки, делаем отметки на крайнем шипе. Дорезаем шип до основания. И делаем его удаление. Элемент подобный. Осталось выполнить сварку. Перед тем, как начать сварку, нам необходимо сделать плавный переход для удобства сварки. Для этого делаем небольшие надрезы. Выполняем снятие фаски в отмеченных местах. Доработаем фасочку. У нас получился плавный переход. Тем самым мы облегчим процесс сварки. Шпонку также фиксируем точечными прихватками. Для удобства сварки мы будем использовать насадку 20-мм и латунный ролик. Сварку будем выполнять от среднего шипа. Выкатываем место перехода. Свариваем оставшийся карман. Таким же образом дорабатываем вторую сторону. Для завершения угла нам необходимо сварить шипы.
Для этого мы будем использовать пробник для шва, для того, чтобы не сжечь руки. Разогреваем шип для образования на нем характерного глянца, что характеризует о нагреве материала. И стыкуем его руками коротким прижатием. Качество шва проверяем пробником шва. Следующий элемент ремонтной системы – это установка штуцеров. Один штуцер устанавливается не более чем на 30 квадратных метров. Карта делается максимально 150 квадратных метров, соответственно 5 штуцеров. Сейчас мы выполним частичную прихватку штуцера. Оставляем непроваренные карманы для выхода инъекционного состава. Для завершения монтажа инъекционной системы нам необходимо выполнить соединение с инъекционными шлангами. Через штуцер применяются как прямые штуцеры, так и угловые. Трубки выводятся по факту, в зависимости от проекта. Монтаж ремонтной инъекционной системы завершен. Чтобы также качественно и профессионально выполнять данные узлы, рекомендую вам пройти обучение в наших учебных центрах. Также использовать сервис службы качества. В следующем выпуске мы покажем вам, как выполнить развернутый угол подземной гидроизоляции.